Однажды ты придешь, а мамы нет. И лишь в окно стучится лютый ветер. И ты поймешь, увы, за много лет, что мама — это главное на свете. Однажды ты заплачешь в тишине. И горько одиночество, глотая ночной звезде, что светит в вышине, шепнешь: ну где же ты, мамочка родная? Однажды ты войдешь, а дом пустой. Тебя не встретят запахом знакомым. И мама не обнимется с тобой, не угостит гостинцем испеченным. Однажды за столом, что так знаком, ты будешь плакать, маму вспоминая, что говорила нежным голоском: а ну, покушай, доченька родная. Однажды, через много-много дней,